Ты на горе, наверное, фигово получится, нет? Ты боишься съехать? Ну как-то некрасиво здесь. Ты дров нарубай. Ну тоже 4 слота занимает. Подожди, а там же ж надо было еще что-то, да? А, там тряпки надо были, да? А даже не знаю. Вот это вот хрень, как его, разделить дрова. Топором. Вот. А для костра, по-моему, надо большие поленья. А эти типа поддерживают костер. Сейчас все будет, не переживай, главное. Большие поленья, что тебе деревьев мало вокруг? О, ля, вот это звучок. Ля, они хоть не с первого удара падают, то один раз ударил топором и все. Вот, видишь, я выложил. Блин, он в натуре как-то неинтересно. Видишь, выложил костер, а он висит в воздухе. Я лучше камней с бугра натаскаю. Не надо, не надо, я сейчас заберу его. Погнали, ниже опустимся. О, тут вроде как-то симпатичней. Туда забрасываете дрова. Слышь, не, все равно их надо делить. Сюда надо палки бросать. А, не, я сбрехал. Все правильно, все нормально. Дрова хватило, да? Да-да-да. Одного. Одного хватило. Сейчас я пойду возьму камешек.
ты вот этот сам костер из чего сделал? Как он? Просто камни и все? Нет, этот костер делается, вот эти вот палки, они связываются с тряпкой. А, А ты с книжкой бегал, ты ее выбросил? это у меня две книжки. Зашибись, дай, пожалуйста. Я специально для этого случая, видишь? Там, кто автор? Он, по-моему, Чехов. Вторую выбрасывай, она уже пустая. Так что там говоришь, связываются палки, ну если палки связать шин, же получится. А ты выбираешь, что именно крафтить будешь. А, ну что нам еще осталось? Поджарить что-то? Консервы разогреем. Боже, это ты рубаешь, ёлки, я думал стреляет кто-то. Думаю, блин, а тут романтики захотелось, кострик палим. Ну чё, видишь? Обмыть надо это дело. Ну, короче, спасибо всем тем, кто к нам не присоединился.